Блин, я на 20 минут опоздала. Надеюсь, Люка меня не прибьет. Можно пройти? Ну-ка, выйди и зайди нормально! Ладно. Здравствуйте, Злюка Злюковна. Извините за опоздание. Можно сесть на место? Еще раз тебе повторяю, пока ты нормально в класс не зайдешь, я тебя не пущу! Да как так-то? Короче, если поставите лайк, то я зайду в класс так, что все удивятся. Доброе утро, миледи! Можно зайти в этот обаятельный кабинет, чтобы впитать знания от такой наикрасивейшей женщины? Ой, точнее, девушки. Я что, правда похожа на девушку? Конечно. Ну ладно, все, садись на место. А, кстати, Это теперь ваш новый питомец. можете на него сесть. Какой он хороший! Надеюсь, далеко не убегут. Луана!